Бисмиллахир рахманир рахим. Икра. Бисми раббикал ладзи халак. Халакал инсана мин алака. Икра. Ва раббукал акрам. Алладзи аллама бил калам. Алламал инсана ма лам я'лам. Смысл первых аятов, которые были ниспосланы пророку Мухаммаду. Первых. Всевышний Аллах, Субхану ва Та'аля, просто так ничего не делает. Что означает эти аяты? Примерный смысл. Читай. 3 раза было сказано. Не 1 раз, 3 раза было сказано. Читай с именем Господа твоего, который сотворил все сущее. Он сотворил человека из сгустка крови. Читай. И Господь твой, самый щедрейший, Он научил посредством письменной трости, посредством пера, научил человека тому, чего тот не знал. Если мы будем размышлять над этими аятами, мы придем к выводу, что на первое место, которое поставил Всевышний Аллах, это знание, получение знаний. И здесь сказано про получение исламских знаний. Читать, в первую очередь, постигать знания, то, что есть в Коране, и то, что сказано, идет от пророка, алейхиссалату вассалям. В первую очередь, читать Коран. И следуя этим словам, мусульманская община, мусульманская умма, последующие несколько 100 лет дошла до своего высокого развития, технического, технологического даже, исламская община. В 12-11 веках в Багдаде делали операции на глаза, удаляли катаракт. Если в Европе и в других частях мира не знали, как подмываться, и ходили месяцами, не мылись, и не знали, что такое мыло, то в исламских странах, в исламском халифате производство мыла было налажено. Вымощены были все тротуары в Багдаде. Сотни тысяч университетов, где обучались и получали мутаалимы знания. Что немаловажно, исламские знания – это и непосредственно исламские предметы, и плюс к этому всегда и везде в исламских странах в мадраса обучали и логики параллельно, то есть вместе. Это все означало исламские знания. Вместе с фикхом, хадисом, всеми исламскими знаниями, исламскими предметами, которые мы знаем, вместе с ними изучались и математика, логика, астрономия, медицина и тому подобное. Скорость света, преломление луча, все рассчитывали исламские ученые. На основе того, что они изучали илм, исламские знания, начинали изучение исламских знаний. Халифат достиг великого пика развития, обогнал десятки раз другие страны и цивилизации. Дошел до сей невиданных высот развития арабский халифат. Посредством чего? Икра. Икра. Читай. Они читали. Самая большая в мире библиотека в Багдаде была. Миллионы книг. Правда, монголы потом пришли, варвары, и уничтожили. Но сам факт того, что к чему шли наши предки. И это здание тоже по всех частях арабского халифата было.